бабочка. Эй, Руди, что ты видишь? Огромную кипу подушек. Знаешь, что я вижу? Гору Бенгали. Это Бинго вместе с Ролли. Верно, гора Бенгали. Теперь я тоже ее вижу. Покорим ее. Дашь мне свой фирменный пинок? Сейчас. Раз, два, три, вперед! У нас получилось! Мы покорили гору Бенгали! Давай это отпразднуем! Ну, как скажешь! Стой! Ролли, кажется, ты слишком бурно отпраздновал! Да, это был очень праздничный танец. Скажи. Привет, ребята. Можно взять у вас подушку? Эй, смотрите, что показывают. Каждый год, когда становится холодно, тысячи бабочек прилетают из привычных мест обитания в рощу бабочек рядом с теплым солнечным берегом. Эта бабочка очень похожа на тех в телевизоре. Малютка, ведь ты должна лететь с тысячей таких же, как ты. О, слушай, может, ты отстала от своих родных по пути в рощу бабочек? О, нет. Бедная бочка-ба, вернее, бабочка. Иди сюда, бабочка. Лети скорее к своим родным. Пока, щенки, пока, Шипа. До встречи после работы. Здравствуй. Привет, бабочка. Это привет на языке бабочек. Боб был прав, ты отстала от родных. Кажется, да. Похоже, у нас есть задание. Мы поможем бабочке найти своих в рощу бабочек. Раз мы друзья, надо дать тебе имя. Может, Леталка? Или Порхалка? Может, Вики? Почему? У нее пятна, как у моей подруги Вики. Да, ей оно нравится. Идем, Вики, отыщем твоих родных. Пока, Шипа. Пока, ребята и Вики. Отличное имя для бабочки. Вперед! Все на старт готовы, так бежим вперед. Я чувствую, ждет нас удача. Совсем не ожидаю.